земляничное мороженое. Берем горсть земляники, пол банана, можно больше, целый банан, пол стакана земляники. Блендер прогоняем. Без сахара, без молока, просто прямо на банане ставим в холодильник, застывает. Нужно еще раз прогнать для мягкости на блендере, еще раз заморозить. Или так кушать, если не сильно ледяное любите. В морозилочке стоит где-то 3 часа хватит, чтобы замерзнуть. Получается вкуснейшее земляничное мороженое на основе банана. Как эмульгатор. Естественный, природный, невредный. Такой вот вариант.